Сегодня в клубе «Худеем без диет» я рассказывала про бобовые, про фитиновую кислоту, насколько, как долго замачивать, чтобы бобовые, зерновые, орехи и семена хорошо усваивались в нашем кишечнике, потому что бывает так, что человек кушает это полезное, но его микрофлора, она не готова к перевариванию. Вот мы говорили о том, что сделать для этого. А в клубе здоровья, где рассказываю про лист оливы, сегодня я поделилась инструментами для того, чтобы хорошо спать, безопасными инструментами, которые подойдут для большого круга лиц. Это биологически активные добавки, безопасные, из которых натуральные, конечно же, лист оливы и кипкалм для центральной нервной системы, там, где у нас травки.